Зайка ты наша. А? Красавица ты наша такая. Одна и старая. Уже от старости позеленела. Ну ладно, сейчас я переверну обратно. Пусть растет. Вот она. Лили. Опять целое море. Нашли этих рядовок. Куда деваться с ними? Целый вечер буду перебирать. Да, это белую. Вон там еще она. Вдалеке надо туда слазить за ними. Их под листьями здесь море. Вон они. Сколько хочешь. Хотели вешенок, нашли рядовки. Сине-фиолетовые. Сейчас, подожди. Ну, подбирается уже. Ну, давай сниму. Ага, дождь уже почти закончился. Их тут, видимо, невидимо. Некуда бежать от них. Хотели вешенок, но придется такие забирать. Вот они. Все как на подбор. Чистенькие, свеженькие. Но немножко сыроватый, дождь идет. А так они красивые. Вот они рядовки, поэтому видами растут такими большими. На одном месте сразу набрали. Вон белая рядовка тоже. Чистая и красивая на вид. Сразу видно, что хорошая. Вот этими и закончу. После тех больших рядовок. Вот по дороге попали зимние опята. Их немножко. Но они красивые. Блестят. Вот они. Такие. Ножки темные. Уезжаем в другой лес.